много знал. Может, ты не знаешь, как его называют? Ходячая энциклопедия. Вот если вы будете много читать и много знать, то а вот тоже будет говорить. Ходячая энциклопедия. А я бы хотела бы теперь узнать, а много ли вы читали? И много ли вы знаете? А как я это буду узнавать? Вы сейчас узнаете. Загадали, как будет называться? Буратино. В ваших является шапка буратино. Если что-то будете мешать, можете делать вот так, замолчать. Хорошо? Да, у нас еще одно правило, о котором я хотела бы вам сказать. Я сейчас буду задавать вопросы каждой команде. Мы с вами еще будем учиться и друг другу, мы будем сейчас научиться в терпению, команды, которые не участвуют. Терпеливо, внимательно прихода С этим предметом можно сделать прекрасное изделие, а можно убить страшного героя из народной сказки. Какой же здесь предмет? Я, над, я говорю, не знаете, какой это предмет. Это Правильно, Правильно, Кирочка, это иголка. Кира, а какая сказка? Кощей смерть. Сказка Кощей без Правильно. Еще одно. Я вам буду фишечки за правильный ответ. Как бы мы эти фишечки посчитаем. Это вот игра да. Это как Правильно, Кира, да. молодец. Поэтому я тебе даю фишечку за благородство честно. Молодец. Вопрос, так как у нас отгадал команда Красной Шапочки, можно я ваш вопрос задам команде не знаю. Внимание, команда не знает. Этот предмет, предмет, а тебе предмет показал? Да. Показал? Нет. А, да, я ж тебе вот же тебе не показала. Вот этот предмет. Иголочка. Вот. А этот предмет съел крокодил из сказки. Ну, не знаю. наверное, зря я вам да? Кто съел этот предмет сказки? Ладно, я подскажу. Одеяло убежало. Мы что так? Правильно, этот предмет... Мочалка.

я тебе даю фишечку. Да, я же покажу тебе предметик. А предметик показать. А какой же здесь ключик? А вот, вот этим ключиком. Серебряный. Это современный серебряный ключик. Этим ключиком действительно можно открыть волшебную дверь. И действительно, эта волшебная дверь существует в Саша, это молодец. Хорошо, я вам боюсь.